Развитие и лечение кашля при ОРВИ. Кашлевый рефлекс– защитная рефлекторная реакция организма. Спровоцировать его могут аллергические раздражители, механические, инфекционные и даже нервные, такие как стресс. Кашляя, человек очищает дыхательные пути от попавших инородных частиц. Кашель при ОРВИ обусловлен поражением эпителия бронха и верхних дыхательных путей вирусами. Мокрота, накапливающаяся при воспалении, забивает просвет трахеи, бронхов, раздражает кашлевые рецепторы и провоцирует сильное рефлекторное сокращение дыхательных мышц. Типы кашля. Инфекционные заболевания, сопровождающиеся данным симптомом, можно разделить на такие типы по месту локализации очага воспаления. Насморк, синусит, ринофарингит, воспаление носоглотки, глотки и пазух носа обычно вызывают ночные приступы кашля, так как в лежачем положении стекающая по глотке мокрота накапливается и раздражает кашлевые рецепторы, фарингит, ларингит, кашель поверхностный. С мокротой, бронхит, воспаление бронха, пневмония, воспаление легких. Вышеперечисленные ОРЗ могут быть вызваны как вирусами, так и бактериями. Также принято различать сухой и мокрый кашель, с откашливанием мокроты и без. Мокрая продуктивная форма, в отличие от сухой, приносит облегчение больному. Стадия развития кашель при ОРВИ у взрослых и детей развивается по такой схеме. В первые дни простуды откашливания не происходит, так как слизистая оболочка дыхательных путей не продуцирует слизь. Это сухая стадия. Благодаря выделению мокроты слизистой оболочкой в течение нескольких дней сухой кашель сменяется мокрым. Откашливание происходит легче, приносит облегчение. Примерно через 7-10 дней скорость продукции слизи снижается, и приступы беспокоят намного реже. Человек постепенно выздоравливает. В накопившейся мокроте могут размножаться бактерии, и это иногда приводит к осложнениям простудных заболеваний. Если мокрый кашель снова стал сухим, есть повод для беспокойства. Следует пересмотреть схему лечения. Таким образом, кашель после ОРВИ не проходит дольше всех остальных симптомов простуды. Еще несколько недель после острой фазы ОРВИ человека может беспокоить кашель в виде редких приступов. В то же время, сухой кашель после ОРВИ – тревожный симптом, требующий осмотра врача. Кашель после выздоровления. Если после ухода всех проявлений простуды данный симптом продолжает беспокоить человека, необходимо удостовериться, что у него нет осложнений ОРВИ. Осложнения – это патологические процессы, развивающиеся на фоне основной болезни, в результате снижения иммунитета организма, или же как следствие неправильного, либо отсутствующего, лечения. Распространенные осложнения простудного кашля, пневмония, воспаление легких, может быть вызвано микобактериями, стрептококками, стафилококками и другими бактериями. Бронхит опасен тем, что может перейти в хроническую форму, тяжело поддающуюся лечению. Осложнения обычно развиваются на мокрой стадии, если выход мокроты затруднен, например, если воздух очень сухой, человек мало пьет. Мокрота сгущается и подсыхает. Какие заболевания могут маскироваться под простудный кашель, который долго не проходит, хронический бронхит, туберкулез, аллергия, бронхиальная астма. Лечение кашля. К лечению этого симптома ОРВИ следует подходить с умом. В аптеках можно найти такие препараты для этих целей: угнетающие кашлевый рефлекс препараты, разжижающие мокроту, стимулирующие сокращение мышц бронхов, антисептические, антибактериальные, противовоспалительные, иммуномодулирующие и другие. Лекарства, влияющие на кашлевый центр в мозге, угнетают кашлевый рефлекс, однако на причины кашля они никак не влияют. Как результат, микроорганизмы продолжают размножаться в дыхательных путях, мокрота накапливается и дальше, а тело не пытается избавиться от нее. Такое состояние довольно опасно, особенно для грудных детей. Запомните, противокашлевые препараты не должны использоваться для лечения кашля при ОРВИ. Они разработаны для помощи при коклюше и других болезнях, когда откашливать нечего. Легкие при этом чистые, а человек страдает от сильнейших приступов кашля. Обратите внимание, одновременное употребление лекарств, угнетающих рефлекс кашля, и препаратов, способствующих продукции мокроты, недопустим. Это может спровоцировать развитие опасного заболевания обструктивного бронхита. Для лечения сухого кашля при ОРВИ рекомендуют использовать средства, направленные на увлажнение слизистой оболочки.
Можно сказать, что главная цель при этом переход сухой формы в мокрую. Увлажнение способствует очищению бронхов. Среди препаратов, которые можно использовать при лечении кашля во время и после ОРВИ у ребенка, мукалтин, бромгексин, амбраксол. Корень солодки, алтея лекарственного, чабрец и многие другие травы. Существуют также отхаркивающие сиропы на основе этих трав. Помимо лекарственных препаратов, большое значение в лечении кашля после и во время ОРВИ у взрослого и ребенка уделяется лечебным процедурам. Ингаляциям, полосканию горла, увлажнению воздуха. Также важно пить много жидкости. Для лечения воспаления нижних дыхательных путей, бронхита, воспаления легких применяют ингаляции небулайзером. Небулайзер – аппарат, превращающий лекарственные растворы в пар с частицами настолько малого размера, что они могут достигнуть бронхов и альвеол, не оседая на слизистой верхних дыхательных путей. И наоборот, если воспаление локализовано в носоглотке, глотке, гортани, хороший эффект дадут паровые ингаляции, с помощью обычного парового ингалятора. В качестве раствора для него подойдет минеральная вода, физиологический раствор, настои и отвары трав, вода с эфирными маслами. Обратите внимание, что в качестве раствора для ингаляции небулайзером самостоятельно можно использовать только минеральную воду, остальные препараты только по назначению врача. Во-первых, они могут вызвать ухудшение состояния больного, если частица масла или растения попадет в глубокие части дыхательного тракта. А во-вторых, это может привести к поломке аппарата. Тревожные симптомы. Если вы наблюдаете такие симптомы, как приступы сильные, сопровождающиеся болью в грудной клетке, ночные приступы не дает уснуть несколько суток, кашель сухой на протяжении недели, мокрота откашливается, но в ней есть примеси крови или гноя. Лихорадка держится более 3 суток, человек не может надышаться из-за частых приступов, не тяните с визитом к врачу. Есть большая вероятность, что у вас развивается более серьезное заболевание, чем простуда. Вовремя начатое лечение существенно снизит риск для вашей жизни и здоровья.